Внешне кажется, ну вроде бы чуть -чуть почти такие же удары даже более а, какие-то неправильные, скажем так, они смотрятся. А и не нужны они ее правильно. Может, правильно он привык? Просто движение. Раз и все. То есть я не Вот. Но я сам ее иногда не знаю. Почему? Потому что управляемый снаряд идет на тепло, на тепло, на челюсть. Да, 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 да. Челюсть управляет этим ударом, а не вы просто встали, так, бью в челюсть раз, промахнулся ну ка что такое, должен попасть, бью в челюсть раз, опять промахнулся то есть вы вот отсюда били в челюсть, вот из этой точки в эту а как только сдвинулись, она уже летит не в челюсть, не там, где, так сказать, вот она находится, а там, где она была а надо бить, где находится, любые сейчас современные ракеты летят туда, где находится цель или где будет но не там, где была не там Поэтому очень важно учиться управлять траекториями да? вот небольшие вот эти траектории, но которые потом на скорости дадут дезориентацию противнику, он не поймет, что вообще происходит, говорит, куда уворачиваться, какое движение делать. Вот. И вот такой удар, как бы он когда привыкает, он уже увидел, что я вот так встал вот так посмотрел на челюсть, и он прям сразу чувствует челюсть, что вот, тут вот, челюсть. А вот так вот, вот в нос, что-то нос начинает, а вот так вот в лоб, да? То есть человек начинает как бы вот чувствовать, в какое место бьют. Это не обязательно всегда прям смотрит в это место и так далее. Но когда вы много делаете чего вы это начинаете чувствовать. Вы тоже понимаете, он чувствует. Значит, если у него реакция на ваши действия, вы повели, вот он среагировал. Я говорю, все, я уже не попадаю. А он сдвинулся там 2-3 сантиметра. Ага, я тело беру, так и поправляю. Поправляю, поправляю. И, видите, ему трудно стало. И уже удар у меня получается вот такой. Причем я двигаюсь все время вперед, только немножко вот там под рулем. Это может быть волна, это может быть дуга. Неважно. Вы видели, когда ракеты сбивают самолеты, допустим, они иногда летят там как-то вот так, а потом и как-то там, какую-то немножко дугу делает и взрывается, как Чуть вроде летел по ноге, а потом как-то вот такую верюшку сделал. А тепло. И на другие, так сказать, ориентиры. Да, вот он вообще такое. такое ощущение, что он специально вывел челюсть и прям подставил руку туда. На самом деле он уворачивался, он сделал три раза, так сказать, три уворачивался. Только не дергал, а он это делал. И вот получается, что если я это буду делать другой, то теоретически это вроде как возможно, вот так, раз. Но на практике это будет не получаться. То есть вы так вот не сломаете как бы свою траекторию, и она ли пролетит дальше, просто не успеете это сделать, или остановите руку, и только потом что-то сделаете. Но чаще всего не успевает остановить, получается, инерция пролетела, как вот так, раз, инерция пролетела, и потом вот, в сторону, из-за того, что он в сторону вернулся. Опять, если он не сместился, уже второго года. А нам нужно на первом. Мы ведем и вот докручиваем. Значит, накручиваю я кистью, то есть вот повел ему в челюсть, сейчас вот прямой такой, прямой в челюсть. Кистью докручиваю, локтем докручиваю, плечом, тазом, коленками, всем телом двигаюсь. Почему вы на удар идете? Прямо вот как-то открываетесь. Есть такое ощущение? Вот такой удар делаю, он не знает, что именно. О, видите, с запасом пошел. Получается, что я бил вот такой вот. То есть ему показалось, что я вот так бил. А я увидел, вот выводя движение на траекторию приближения, увидел, что он вот он туда поворачивается Значит, бухает. Да, вот она. Это вот нож. Вот нож я повел, режу и подкручиваю уже угол То же самое. Делаю порез, и подкручиваем, чтобы затянуть. -то, то есть ножом, если брать нож, то с ножом будет более понятно. Без ножа непонятно куда подкручивается. Ножом можно разные вот эти вот опять виляющие действия делать. Будет тоже результативно, не только вот вести по траектории все. Но вот кулаком, другими частями, также надо работать на самом деле. Мы идем вот оружие, Как работаем оружием, так работаем и тело. Тело, конечно, меньше наносит, скажем так, ущерба противника. Но, но все равно, когда оно цепляет, это уже серьезно. Поэтому вот создавайте условия такие, чтобы было непонятно, да, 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 куда идет туда. Вот не попал, но тут ему очень тяжело вывернуться становится. То есть он туда вышел глубоко, у него там следующее действие. Но с этого, да, он как бы далеко сместился. Попробуйте вот здесь недалеко, чтобы просто было понятно ребятам, что доворачивать. Вот смотрите, неправильно делали. Вот это неправильно. Давайте сделаю чуть-чуть быстрее. Видите, не попал. А, удар как бы слабый. Не то. То есть, вот, не получается. Если же, вот, теперь делаю а -а -а. поточнее. <связываю> и причем, что он уворачивается. Но только он знает, что он уворачивается, и не успевает, или неудобно ему уворачиваться. И сейчас я делаю уже локтем, плечом. Получается такое движение. Раз. Это вот он увернулся, а ощущение, что я там вот так взял, вот сюда ударил. Не вот сюда а бил, как он поначалу подумал, а бил именно а вот сюда. Это со стороны смотрится. Но на самом деле я начал бить вперед, вижу по ходу движения, что он уворачивается, и все, подкручиваю еще плюс. Это вот с кнутом также, допустим, движение. Вы начинаете вести, и вот там уже идет реакция. И вот вы по этой реакции создаете уже изменения. Поэтому удары в серии, когда вы берете одной рукой, второй, третий, промахиваетесь, вот я специально промахиваюсь, вот защита идет и так далее, вы как бы а, противника выводите на какие-то удачные действия. То есть не одним ударом, потому что одним ударом его уже становится, ну нельзя. Так. То есть я просто Сюда. серию ух Хопа. нет никого Но. а когда вы движение делаете не всегда понятно тут совсем другое вы приоткрываете вы поворачиваете тело так чтобы действительно можно было попасть вот он от того увернулся под вот это открылся. Поэтому получается, что удары еще раз то же самое. Вот. Чуть как затяжка. То же самое. То есть он отвлекается на одну руку, идет другая, допустим, он думает, что одна траектория, на самом деле она чуть-чуть другая, но вот как раз небольшие изменения. И происходит потом, вы начинаете, когда отрабатывают подобные вещи, вы уже начинаете чувствовать, так, я бы сейчас справа слева могу попасть, повел уже только справа, а дальше это уже вот такой удар, такой, и вот такой могу попасть. И получается, вы управляете. Вы все время должны сохранять вот это чувство попадания. И когда вот все время как вы, объект все время в цели, в перекрестии, да, вы его постоянно, так сказать, отслеживаете, все, попадание, естественно, возможно. Если раз, вышел, ну, все, надо опять поймать но в новом движении. Но все время как бы так раз уже куда деваться. Но вот этого нет. Поэтому получается, что вы создаете такую вот траекторию, где ему непонятно, где именно начнется удар. А на самом деле, я угрожаю ударом, я приближался. Была угроза, он начинал искать, а куда же уворачиваться, я приблизился, чтобы убрать люфты уворачивания и уже сделал тут попадание более точное. Понятно? Да? То есть способы разные. Но как применить удар, то просто смотрите, где он смещается, в каких движениях можно что сделать. Никогда не бейте по программе, всегда бейте по двигающейся цели. Привыкайте всегда меняться. Ага, ага, он уже меняется уже заранее. Заранее, то есть на чеку. Постоянно меняется, иначе, да, иначе программа очень легко пойдет. Почувствовали, да? То есть сразу создалось с двух сторон две ракеты и так далее. Но. Поэтому вот, когда сейчас что-то будете делать, попробуйте руками-ногами, управляйте телом так, чтобы везде по чуть-чуть уводилось как бы движение, велось, чтобы вы чувствовали, куда и будет все нормально. Делайте.